В карманы еще, в карманы. Ребята, сейчас у нас новая песня по эмоциях, о чувствах, о том, как люди э, эти эмоции проявляют. Нужно, чтобы вам поверили. Можно начинать репетицию? Раз, два. Главное в этой песне – это эмоция. Ее необходимо не просто точно пропеть чисто, а главное там вложить сердце, душу. Не все участники хора справляются за задачей, которую я им поставил. И хуже всего получается, к сожалению, Марина. Она замкнута, она в себе. Ребята, одну секунду, Марин, вы вы как бы замкнуты в себе. То есть открываемся, в зеркало не смотрим, смотрим на меня, то есть на зрителя. И эмоции даем. Тема такого немножечко одиночества мне близка. Мне было 12 лет. Вдруг ни с того ни слова, мне сообщили, что мой отец уезжает на постоянное место жительства за границу. У отца новая семья. Я не к месту была. Помню, как стояла в аэропорту, очень сильно плакала. Тогда мне казалось, что это какое-то предательство по отношению ко мне. Сейчас. Сейчас. Просто я не люблю это, показывать. Конечно же, кто-то нас на жизненном пути предает, делает нам больно, но это не значит, что весь мир плохой. Я бы хотел показать своим певцам, что в мире есть много хороших людей. Нужно уметь открыться, нужно уметь их почувствовать, потому что. Есть песни, которые нужно доносить до своего зрителя сердцем, а не голосом. Для того, чтобы ребята могли себя чувствовать более свободными, раскованными и коммуникабельными, я придумал для них испытания, которые, надеюсь, они достойно пройдут. Да здравствуют лучшие голоса Одессы! Ребята, а теперь внимание! Залы и зритель бывают разные. А вам еще предстоит работать не только перед зрителем, еще и перед строгим жюри. Каждый из вас будет ходить с этой табличкой и обниматься с незнакомыми людьми. Наверное, на мой взгляд, самое сложное задание. А начнем мы с нашей прекрасной Мариночки. Марин, Проблема, что я не могла ну, раскрепоститься, не подпускаю близко к себе людей. Конечно, мне было очень приятно почувствовать контакт с людьми, которых я не знаю. Меня радует, что Марина прошла испытания, Марина э, активно участвовала. Когда я обняла первого человека, это было настолько необычно. Вот весь негатив, вся усталость, от тренировок, от занятие вокалом, вот просто ушла. Очень рада, что люди в Киеве обнимаются, они идут на контакт они улыбаются и у них счастливые лица и светлые глаза я хочу приехать в одессу и провести точно такую же акцию у нас на деревбасовской я в целом доволен результатом я доволен тестом я не разочарован в своих певцах я считаю что мы обязательно победим давайте, давайте, давайте. Хор Гарика Кричевского. Одесса. Каждый день. i mm -hmm. Ви знаєте, мені здається, це один з тих моментів, коли слова взагалі зайві. Подивіться на ці очі, подивіться на ці перевтілені душі. Ще раз вимагаю ваших оплесків. Анатолій. Пробрало душу. Коли життя втрачає сенс, коли все навкруги лише в чорних кольорах. З'являється пісня Обійми Святослава Вакарчука. І в ній закладено якийсь страшенний життєстверний потенціал. І ти розумієш, що жити варто, незважаючи ні на що. Коли я побачив цю пісню у вашому репертуарі, я злякався. Чи ви подолаєте цей матеріал, чи ви зможете його зробити? Зробили. Ніна Митрофаніна. Такие ансамбльове таке звучання, драматизм потрясает душу. Я впервые за всі, за весь вечер э, зворушили мою душу. Спасибо за за слезу. Спасибо. Гениальное звучание, Гарик, вы гениальный. Михаил, мне кажется э... Легендарной группе Океан Эльзы. Его Крючаку было бы приятно, что его творчество канонизируется, уже переходит вот в народное, можно сказать, звучание исполнение хором. Такой некий мюзикл я почувствовал почти юноная и авось такой. Музыкально меня все устроило. Не потрясло, не поразило, но устроило. Поэтому, в общем, вот люди, которые сидят справа, коллеги, они оказались, наверное, под большим впечатлением. Спасибо. Анатолий, ваша оценка Десять. Десять баллов. Нина Матвиенко. Десять. Десять баллов. Михаил Турецкий. Девять баллов. Девять баллов. Молодцы, Одесса. Так тримати. Одесса! И Гарик Кричевский.